какого хуя мы вообще чихаем? Чихание – это рефлекс. Мы чихаем, когда в нос попадает пыль, пыльца, палец и так далее. Рецепторы слизистой оболочки верхних дыхательных путей возбуждаются. ну а нос просто в ахуе от пришельцев и вычихивает их. Если он этого не сделает, ты умрешь. Кстати, древние люди считали, что чих отгоняет злых духов. Поэтому помни об этом каждый раз, когда твой батя выплевывает легкие. Он это делает ради твоей защиты. Пиши в комментах, какой был у тебя рекорд по чиханию. У меня 15 раз подряд. И это не только по чиханию.